Приветствую, друзья! Возможно, для кого-то сюрприз, но под названием CCA скрывается дочерний бренд, уже порядком нашумевших КЗ. Оттого, выпуская в свет какие-то новые экспериментальные модели, компания никак не может сдержаться, чтобы не сделать небольшое ответвление, но уже под саб-брендом. Ровно то же самое произошло и с новыми электростатическими наушниками KZ ZEX, вторую реализацию которых назвали CCA NRA. Это реально очень схожие модели, поэтому и рассматривать их мы будем тоже вместе. Собственно, поехали. Пришли наушники в практически идентичных картонных коробках с изображением моделей и полностью совпадающими техническими характеристиками с обратной стороны. Внутри все тоже, друзья, ровно вот как под копирку. Это инструкция по эксплуатации и набор белых силиконовых амбушюр с подрезанным сердечником. Зачем такие в полноразмерных наушниках? Сложно понять. Мне они абсолютно не сели, благо недавно заказал целых 4 комплекта тех самых вот этих черных с насечками. Кабель у них тоже одинаковый, в принципе неплохой, пользоваться им можно. Аппаратура показала сопротивление равным 0,538 тысячных Ом, что реально годно. Соединение здесь осуществляется на вилочных QDC-коннекторах 0,75 мм. Сами чашечки в каждом из случаев выполнены из полностью прозрачного пластика, сквозь который видна та самая структура из 10-мм динамика и 6,8 мм электретного драйвера. Да, именно электретного, хотя производитель предпочитает относить его к электростатам, что в принципе допустимо, но вообще говоря неверно. Звуковод тут длинный, с выступом для удержания амбушюр и защитной металлической сеточкой. С внешней же стороны стоит солидная такая металлическая пластина с уже сильно отличающимся рисунком. Мне лично больше понравился абстрактный такой вариант у ZEX, но то уже дело, наверное, вкуса. Посадка здесь отличная, однако немного подогнуть заушины под себя все-таки придется. Вариант KZ ZEX и вариант CCA NRA. По измерениям у нас чуть более короткий относительно нормы импульс, вполне допустимые расхождения между левым и правым каналом и искажения в пиках, достигающие около 1,5%. Причем и там вот ровно одно и то же. Фаза логично следует за частотной характеристикой, а затухание на 60 дБ соответствует где-то 98 миллисекунд. По АЧХ мы имеем подъем низких частот на 6 дБ у ZEX и на 8 дБ у NRA. В обоих случаях с плавным таким заходом на середину. Классическое уже выделение области разборчивости и 3 пика 4,7, 7,7 и 9,8 кГц, где графики за исключением баса практически совпадают. В звучании же опытное ухо сразу подметит в NRA немного больше баса и заметно приближенную сцену, в то время как у KZ сцена располагается на вполне привычном от нас расстоянии. Оттого по подаче ZEX куда более корректно, на мой взгляд, прорисовывает задние планы, а в NRA все как бы вырывается вперед. Вот тут на самом деле очень вкусовой момент. Кому что больше нравится: интимность и выразительность или более точная прорисовка сцены в глубину. Из общих моментов сразу обращаешь внимание на излишнюю резкость верхней половины спектра у каждого из наушников. Настолько, что звучащая «с» иногда превращается в «з», а шипящая «ш» в «щ». По четкости и насыщенности NRA, очевидно, чуть впереди, как и по прорисовке всяких мелких деталей. То есть CCA во время прослушивания вызывает куда больше эмоций, а KZ ярче и лучше позиционирует звуки в пространстве. Я гонял их в этом плане где-то около недели. Все-таки склоняюсь, что NRA мне по звучанию ближе, поскольку звучат мягче и образы тут получаются крупнее. Хотя да, для оркестровой музыки или сложного мультиинструментального джаза они будут немного слабее KZ. Справедливости ради решил также сравнить звучание нашей вот этой пары с хитовыми уже ультрабюджетниками KZ EDX Pro. По позиционированию сцены модель ближе к ZEX, а вот по мягкости и басовитости к NRA. То есть получается такая прям золотая середина, способная ворваться в абсолютно любой жанр и чувствовать себя при этом просто как рыба в воде, без лишнего подсвечивания или наоборот затенения.
Так что те, кто любит звук поспокойнее, обязательно присмотритесь к EDX Pro. В своем сегменте это реально просто супер хит. Но есть одно но. Вау-эффект в EDX Pro ждать просто бессмысленно. Эти наушники просто играют и делают это хорошо. Но чтобы именно удивлять или же вообще шокировать, надо обратиться к той самой паре электретных гибридов. Вот тут действительно есть от чего челюсть уронить. Поэтому, как на мой взгляд, новички берут ZEX и NRA, а уже более продвинутые в тематике звука EDX Pro. С опытом хочется, чтобы модель просто корректно звучала, а не вот эти все фанфары и игры с вниманием. Если же разбирать по частотам, то бас тут текстурный, не доминирующий, серединка нейтральная по окрасу, с заметно повышенной яркостью, отчего высокие тоже воспринимаются довольно детальными и протяженными. Стилистически наушники выставляют лишь одно требование, чтобы вам нравилось выделение на верхней середине. Тогда и резкость, и глубина, и драйв – все будет в кассу. Для тяжа мне лично тоже больше понравилось, как звучат CCA NRA. В данном случае я выбрал бы именно их. А вот симфоническая ZEX справится куда лучше. Но то и понятно, в силу описанных мною выше причин. По источникам лучше придерживаться чего-то сочного и музыкального. Резкости, техничности и драйва здесь и так хватает. А вот чтобы добавить нотки музыкальности, вот это будет в самый раз. В общем, по звучанию мы имеем отличное разделение, проработку тембров и выразительность. А вот с резкостью, яркостью, на мой вкус, немного перестарались. Понятно, что именно за эту часть и отвечает тот самый козырный туз модели в лице электретного излучателя. Но я бы сделал эту часть чуток поспокойнее. Хотя, как говорится, ничего не мешает нам воспользоваться эквалайзером и просто прибрать где-то на 5 дБ область от 3 до 10 кГц. Итогом гибридные внутриканальные наушники с электретным драйвером KZ-ZEX и CCA NRA без сомнения предлагают нам совсем иное восприятие в верхней части диапазона, но делают это как-то уж слишком навязчиво. С другой стороны, вот вам возможность поймать свой вау-эффект и услышать в давно знакомой музыке то, что раньше не попадало в сферу внимания. А так, отличный, не слишком акцентированный, но добротно прорисованный бас, чистая техничная серединка, правильное подчеркивание вокала и всех лидирующих партий и немного пересвеченные верха. С точки зрения выбора CCA NRA звучат чуть мягче, оттого мелодичнее, немного приближают к нам сцену. KZ-ZEX куда лучше строят акустическое пространство, но по верхам еще ярче и резче. Последнее я бы рассматривал только для какой-нибудь, оркестровой музыки. Естественно, если бы выбор был только из этих двух вариантов. Для тех, кто нормально относится к подчеркнутым высоким частотам, можно рассмотреть к покупке. Остальным же очень рекомендую присмотреться к более универсальным KZ EDX Pro. Или вообще обратить внимание на более высокий ценовой сегмент. Собственно, друзья, это были наушники KZ-ZEX и CCA NRA. А на этом у меня все. Всем добра, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и оставляйте свои комментарии под данным роликом.